السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, ислам учит нас проявлять высокую и хорошую нравственность в каждом аспекте и в каждой ситуации, и дома, и в обществе, и по отношению к мусульманам и не мусульманам. Ислам не пропустил ни одного аспекта, где он не учил проявлять хорошую нравственность. И ни одна религия так подробно не рассказала об этом, как ислам. Однако сейчас, к сожалению, мусульмане в глазах людей мира в этом отношении считаются ниже всех. Не мусульмане, указывая на них пальцем, обвиняют их в том, что их поступки не соответствуют их словам. Хазрат, святой посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в своей жизни в различных ситуациях вновь и вновь наставлял нас проявлять высокую нравственность. В целом, все мусульмане притязают на любовь к своему посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Однако на практике они не поступают согласно его наставлениям и его сунне. Учитывая это состояние мусульман, Всевышний Аллах ниспослал Хазрата обетованного Мессию и Махди мир ему, но люди не обратили на это внимания. Более того, некоторые люди в некоторых местах и странах в своем противодействии ему достигли пика. Они произносят в адрес Хазрата обетованного Мессии мир ему и его последователи такие скверные слова, которые не использует даже самый низкий и невежественный человек. И результатом этого является то, что весь немусульманский мир указывает на них пальцем, выдвигая против них обвинения. Состояние этих людей должно обратить внимание мусульман Ахмади на то,
чтобы, прилагая все свои силы, мы, используя все свои способности, создали в себе высокую нравственность и проявляли высокую нравственность, следуя учению ислама и примерам, установленным посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Следуя им во всех аспектах, относительно которых Он дал нам наставление. В ином случае только называть себя мусульманами Ахмади бесполезно. Если мы посмотрим на проявление посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, высочайшей нравственности на практике, то увидим, насколько высоким был уровень его нравственности, который вызывает удивление. Например, когда в его доме одна его супруга насмехалась над малым ростом другой его супруги, то он выразил свое недовольство этим. Он запретил наносить обиду чувствам людей и затрагивать их эмоции. В другом случае он наставлял свою супругу не обижаться из-за какой-то незначительной вещи. Он также наставлял детей с целью увеличения их нравственности. Он говорил: «Не бросайте камни в неспелые плоды и не портите их. А если вы очень голодны и не можете терпеть голод, то собирайте те финики, которые сами упали на землю». И вместе с этим он возносил за них мольбу: «Да не окажитесь вы в таком состоянии, чтобы вы собирали финики, упавшие на землю. Да одарит вас Всевышний Аллах уделом». Этой мольбой он обратил внимание детей на то, чтобы для удовлетворения своей нужды они обращались ко Всевышнему Аллаху, они брали чужие вещи, не имея на это права. Да, иногда разрешается брать такого рода вещи в случае нужды. Однако он обратил внимание на то, что всегда следует избирать высокую нравственность, ибо это является проявлением добродетели. В другом случае, когда один ребенок начал быстро есть из общей посуды, беря пищу со своего блюда, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обращаясь к нему, сказал: «Сначала прочитай бисмиллах, и затем ешь правой рукой и бери то, что находится перед тобой, а не из всего блюда». Одним словом, воспитать детей надо так, чтобы когда они выросли, в них создалась высокая нравственность. Ложь является грехом, а правда – это добродетель и проявление высокой нравственности. И он создал в сердцах детей эту добродетель уже в их детстве. Один из подвижников рассказал об одном событии из своего детства. Однажды посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пришел в наш дом, а я, будучи ребенком, собирался уйти из дома поиграть, когда посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, еще оставался у нас в доме. Моя мама с целью оставить меня в этой благословенной атмосфере позвала меня и пообещала мне что-то дать.
Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил: «Ты ему что-нибудь дашь?» Моя мама ответила: «Да, я дам ему 1 финик». На это посланник Аллаха сказал: «Если бы ты просто пообещала ему и ничего не дала, то это было бы ложью и грехом». Таким образом, уже в детстве у этого ребенка возникла неприязнь к лжи и понимание важности и любовь к правдивости. И это наставление он запомнил на всю свою жизнь, и рассказывая об этом, он говорил: «Правдивость в моем сердце заняла очень важное место». Однажды посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал одному человеку: «Если ты не сможешь оставить все плохие деяния, то оставь хотя бы одно это плохое деяние, перестань лгать». Теперь, если мы посмотрим на состояние нынешних мусульман, то мы увидим, разве они стоят на таком уровне правдивости? И остерегаются ли они лжи и проявляют правдивость? Мы тоже должны следить за собой, имеем ли мы такой же уровень правдивости. Повествуется, что однажды посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, рассказывая о больших грехах, изрек: «Предавать сотоварищей Всевышнему Аллаху и ослушиваться своих родителей является большими грехами». Повествующий описывает: до того, как он стал это говорить, он сидел, облокотившись на руки. А когда он это говорил, он сел прямо и сказал: «Слушайте внимательно. Большими грехами является также ложь и лжесвидетельство». И он повторял это так долго, что мы захотели, чтобы он прекратил это. А затем мы увидели проявление его таких нравственных качеств, как терпение и терпимость. Однажды один бедуин начал мочиться прямо в мечети. Находящиеся в мечети люди хотели прекратить это, но посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Оставьте его в покое и помойте это место водой». И затем он сказал: «Вы созданы для создания облегчения людям, а не для создания трудностей». После этого этот бедуин всегда вспоминал это проявление милосердия посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Однако сегодня все мусульманские государства и богословы и различные группы создают больше всех трудностей для людей. Они не создают облегчения ни в малых делах, ни в больших, а создают только трудности. В другом случае он изрек: «Если вы хотите узнать о себе, то спросите об этом у своего сердца. Хорошо вы к нему относитесь или плохо?» Затем, обращаясь к руководителям, он изрек: «Ваша высокая нравственность проявляется тогда, когда вы считаете себя слугой народа и служите своему народу, используя все свои способности». Такого высокого уровня нравственности в настоящее время мы не видим ни у одного мусульманского лидера и руководителя. На это следует обратить внимание и нашим должностным лицам общины. Затем, когда он одержал победы и обладал полной властью, мы тоже увидели проявление его высокой нравственности. Какую высокую нравственность он проявил после победы над Меккой? Он простил своих врагов, которые жаждали его крови и постоянно причиняли ему затруднения и страдания. И это прощение стало причиной принятия ислама многими из них. Рассказывая о высоком уровне нравственности святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Господь, Господин славы, обратился к святому пророку, да пребудут с ним мир и благословение Аллаха, с такими словами:
И воистину ты, несомненно, обладатель высокой нравственности. Это значит, что все высокие нравственные качества, такие как благожелательность, мужество, справедливость, милосердие, щедрость, искренность, высокий строй мыслей и так далее, соединились в личности святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Говоря коротко, все естественные качества человека – вежливость, умеренность, честность, благожелательность, ревностность, стойкость, целомудренность, богобоязненность, беспристрастность, сострадательность, мужественность, щедрость, терпеливость, выдержанность, искренность, преданность и так далее, если они явлены в соответствующих условиях и управляемы разумом и осмыслением, будут названы нравственными качествами. В действительности они являются естественными состояниями и побуждениями человека, но обретают качество нравственных категорий, если применяются обдуманно и в соответственных обстоятельствах. Это не должно делаться только лишь по привычке, а напротив, нравственность должна проявляться ради достижения благих результатов. Например, иногда надо наказывать, и это наказание должно быть ради достижения положительных результатов. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, рассказывая о различных состояниях нравственности, изрек: высокая нравственность узнается при двух состояниях. Во-первых, в стесненном состоянии и во время беды, и во-вторых, в состоянии достатка и блага. Тот, кто проявляет хороший пример угождения Всевышнему Аллаху и проявляет терпение в состоянии беды и стеснения, тот обладает высокой нравственностью. И во-вторых, ее имеет тот, кто, обладая властью и пребывая в благом состоянии, проявляет смирение и справедливость. И высочайшая нравственность посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, с блеском проявилась во время его нахождения в этих двух состояниях. Так, во время победы над Меккой он простил всех своих врагов. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, продолжает: нравственность человека всегда проявляется в двух состояниях: либо в состоянии испытания, либо в состоянии блага. Если человек пребывает только в одном состоянии, то его нравственность не может проявиться полностью. Всевышний Аллах пожелал сделать совершенной нравственность святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и поэтому его жизнь была разделена на мекканский и мединский период. Он показал пример проявления терпения в период притеснения врагов в Мекке. Несмотря на то, что его противники относились к нему жестокостью, он всегда относился к ним с кротостью и снисходительностью. И он не проявлял никакого пренебрежения в отношении донесения послания Аллаха. Затем, в мединский период, когда он обрел победы и эти враги стояли перед ним, он простил большинство из них, несмотря на то, что он имел полную власть и мог отомстить за все притеснения, но он не стал мстить. Еще в одном месте, упоминая о высокой нравственности посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрек: одним словом, вам следует внимательно выслушать эти слова. Я наблюдал за многими людьми и убедился в том, что они проявляют щедрость, однако вместе с этим они очень быстро приходят в ярость и приносят страдания. Некоторые из них бывают кроткими, но в то же время они бывают очень скупы. Некоторые из них
в состоянии ярости, избивает людей палками до потери их сознания. В них отсутствует кротость и смирение. Согласно моим наблюдениям, некоторые из них обладают покорностью и смирением, однако они очень трусливы. Хазур поясняет, иногда по причине незначительных вещей они проявляют трусость. Каждый человек не способен обладать всеми качествами, и также он не лишен их совсем. Далее он изрекает, самый высочайший и совершенный пример был явлен святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он был совершенен во всех аспектах нравственности. Поэтому относительно его величия было изречено «Иннака ла аля хулькин азим» и воистину ты, несомненно, обладатель высокой нравственности. Одним словом, он проявлял высокую нравственность во время стеснения, и он проявлял такое терпение, что мир удивлялся. Но когда он обрел власть над всем арабским миром, тогда он простил всех притеснителей. Каждый истинный мусульманин должен помнить об этой высокой нравственности посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и стремиться проявлять ее. Сейчас я приведу еще одну цитату Хазрата Обетованного Мессии мир ему о нравственности посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Его высокая нравственность была таковой, что люди полюбили его, и таким образом он явил чудо. А затем, обращаясь к нам, он изрекает, если, поступая согласно его сунне, вы улучшаете свою нравственность и проявляете высокие нравственные качества в соответствии с ситуацией, то и вы станете являющими чудеса. Далее он изрекает, люди обычно выдвигают свои возражения в связи с каким-либо знамением и не желают признавать их. Однако нравственность является тем знамением, возразить которому не может никто. Это и было причиной того, что знамение нравственности было самым большим знамением святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, из всех дарованных ему знамений. Как об этом было изречено, и воистину ты, несомненно, обладатель высокой нравственности, все знамения святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, были выше всех знамений предыдущих пророков. Однако знамение его нравственности стояло на первом месте. Другого такого примера мир не смог и не сможет привести. Я считаю, что знамением каждого человека будет считаться замена его низкой нравственности на более высокую нравственность. Например, когда человек заменяет кротостью и прощением свой вспыльчивый и горячий характер, или заменяет зависть и жадность щедростью и сочувствием. Несомненно, это является большим знамением. Хазур поясняет, если человек проявляет суровость и ярость, то это является его плохими привычками. Оставив их, он избирает смиренность и такое качество, как прощение. Или, если он скупой и создает в себе щедрость, или вместо зависти он создает в себе сочувствие,
то эти изменения станут знамением изменений и создадут хорошие результаты. Также заменить самолюбование и самовосхваление на снисходительность и смиренность тоже будет являться большим знамением. Кто из вас не желает стать обладателем знамений? Я знаю, что каждый желает этого. Вечным и живым знамением будет являться исправление своей нравственности, ибо это такое знамение, которое никогда не потеряет своих качеств. Напротив, оно будет оставаться полезным в течение длительного времени. Верующим следует стать теми, кто вершит знамения в глазах народа и своего Создателя. Многие из тех, кто не соблюдает божественный закон, не признают никаких знамений. Однако им приходится признать знамения, увидев истинную нравственность. В жизнеописании многих людей вы можете встретить, что они приняли истинную религию только благодаря знамениям нравственности. Хазур поясняет, мирские люди тоже иногда проявляют нравственность. Однако то, что они называют нравственностью, на самом деле совершается на показ и ради того, чтобы показать себя хорошим. И они проявляют хорошую нравственность даже в тех случаях, когда нет их личных интересов. В их сердце одно, но они показывают другое. И иногда перед своим руководителем они тоже проявляют себя так, как будто они имеют хорошую нравственность. Но на самом деле они проявляют лесть. И эту лесть они проявляют, испытывая перед ним страх и трусость. Согласно учению ислама, это не является высокой нравственностью. Напротив, высокой нравственностью будет проявление сочувствия или какого-либо другого качества, которое содержится в его сердце. В связи с этим Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: нравственность имеет два вида. Один вид – это тот вид, который сегодня представляют образованные люди. То есть они при встрече льстят и лицемерят, однако их сердца наполнены лицемерием и злобой. Такой вид нравственности противоречит священному Корану. Второй вид нравственности – это когда человек проявляет истинное сочувствие. В его сердце отсутствует лицемерие, и он не льстит людям. Об этом Всевышний Аллах изрекает: «Воистину, Аллах повелевает блюсти справедливость, делать добро и одаривать родственников». Хазур поясняет: это и есть совершенный путь. Проявляйте справедливость, говорите истину и во время нужды проявляйте милосердие. И затем двигайтесь вперед и проявляйте такие качества, которые проявляет мать по отношению к своему ребенку. Либо подобно тому, как близкий родственник относится к своему близкому родственнику. Это совершенный путь. Каждый совершенный путь и наставление присутствует в словах Всевышнего Аллаха. Те, кто не поступает согласно этому, не могут получить наставление из другого источника. Хорошее учение для своего влияния нуждается в чистых сердцах. Если вы окинете проницательным взором тех, кто далек от этого, вы обязательно найдете в них грязь. Хазур поясняет: одним словом, для этого необходимо очистить сердце и поступать согласно воле Всевышнего Аллаха и согласно Его повелениям. Никто не знает, когда Он покинет этот мир. Развивайтесь в праведности, святости и в молитвах. Увеличивайте уровень своей правдивости. Увеличивайте уровень своей правдивости и в каждой ситуации проявляйте правдивость. Некоторые люди спрашивают, что же является добродетелью. Они считают, что совершение молитв и богослужений является добродетелью. Или проявление незначительной нравственности они считают проявлением огромной добродетели.
и они не обращают внимания на другие основные нравственные качества. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, прекрасным образом, проливая свет на это, изрек: нравственность является ключом добродетели. Люди, которые не исправляют свою нравственность, постепенно лишаются добродетели. Моя вера заключается в том, что каждая вещь в мире имеет свое назначение. Яд и грязь тоже имеют свое назначение. Яд стрихнина тоже имеет свое назначение, он оказывает влияние на нерв. Если человек, обретая высокую нравственность, не будет приносить пользу, он станет из тех, кто бесполезен, он будет хуже мертвого животного. Азур поясняет, человек станет полезным в том случае, если он создаст в себе высокую нравственность. Поскольку кожа и кости мертвого животного могут еще пригодиться, а кожа и кости человека не могут быть пригодными. И это тот статус, который является подтверждением маята, они подобны скотам и даже еще более сбившиеся с пути. Так что помните, что исправление нравственности очень важно, ибо нравственность – мать добродетели. Если мы создаем в себе нравственность, то мы обретаем возможность совершать и другие добродетели. И о том, как эти нравственные качества проявляются в повседневных отношениях, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: некоторые люди имеют такую привычку, что когда видят просящего, гневаются. И если в их крови имеются даже некоторые зачатки подобия мул, то вместо того, чтобы что-то подать им, они начинают учить их по тому или иному вопросу. Иногда для того, чтобы показать им величие своих знаний, они причисляют их к ленивым людям. Увы, у этих людей отсутствует разум и способность к размышлению, которым обладают обходительные и добродетельные люди. Они не думают о том, что грех будет лежать на том, кто, несмотря на свое здоровье, просит у других людей. Однако в том, чтобы подать ему, нет никакого греха. В хадисах изрекается: подайте просящему человеку, даже если он будет верхом. В Священном Коране изрекается: и что касается просящего, то не прогоняй его. Здесь не сказано о том, что просящего одного вида следует осуждать, а просящего другого вида не следует осуждать. Так что помните, вам не следует осуждать просящих людей, ибо этим вы взрастите еще одно семя безнравственности. Нравственность требует того, чтобы вы не охватывались гневом в отношении просящего человека. Таково желание сатаны, который этим путем желает лишить вас благих деяний. Он стремится сделать вас наследниками зла. Затем он изрекает: размышляйте, ведь из одной добродетели рождается другая добродетель. Также одно зло становится причиной другого зла. Всевышний Аллах вложил в каждое деяние притяжение, аналогично тому, как одна вещь притягивает к себе другую вещь. Так что, когда человек мягко поступает с просящим, то этим он оказывает ему нравственную милостыню. Благодаря этому удаляется его кабс, такое состояние сердца, когда человек никогда не обращается к Богу и не совершает богослужений и добродетелей. И он совершает благодеяние и что-то подает просящему. В нашем обществе некоторые люди спрашивают, как им надо относиться к родителям не-Ахмади и к тому, что они противодействуют. Каким образом следует проявлять уважение к ним? В связи с этим Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрек: обетованный Мессией мир ему спросил шейха Абдурахмана Кадиани о состоянии его отца, и затем он дал ему наставление. Обетованный Мессией мир ему сказал:
Необходимо возносить мольбы за него. По возможности, приложите все свои силы для того, чтобы оказать ему сочувствие. Проявите в отношении него в 1000 раз больше нравственности, чем прежде. Призывайте его к истинному исламу, проявляя свой святой пример. Нравственный пример является таким чудом, с которым не могут сравниться все другие качества. Критерием истинного ислама является то, что человек, благодаря учению ислама, проявляет наивысшую нравственность. Он имеет отличие от других. Вполне возможно, что Всевышний Аллах посредством вас вложит в его сердце любовь к исламу. Ислам не запрещает служить родителям. Ислам также не запрещает мирские дела, не противоречащие ему. Родителей следует слушаться во всем. Им следует служить от всей души. Благодаря нравственности человек отличается от животных. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, в связи с этим изрекает: во-первых, животные не способны отличить качество и количество. Они употребляют все, что у них есть, любого качества и количества. Например, собака ест до рвоты. Хазур поясняет: животные не могут отличить вещи разного качества и количества. И он привел в пример собаку. Она употребляет пищу безо всякой меры до рвоты. И у некоторых людей мы тоже наблюдаем неограниченную жадность и видим, что они стараются законным и незаконным путем поглощать имущество и еду людей. Далее он изрекает: во-вторых, они не способны отличить дозволенные вещи от недозволенных вещей. Хазур поясняет: духовность позволяет человеку потреблять и зарабатывать законным путем и в меру. Не должно быть так, чтобы вы только наполняли свои карманы и наполняли свою казну. Должна быть мера. Обетованный Мессия мир ему продолжает: например, бык не способен понять, что те или иные посевы не принадлежат его хозяеву, а принадлежат другим людям. Он не понимает, что ему не разрешено портить посевы других людей. Кроме этого, он употребляет пищу неподобающим образом. Собака, в свою очередь, не разбирается, чистая это пища или нечистая. Животные не знают ограничений в употреблении пищи. Затем он изрек: люди, нарушающие правила и не думающие о других, поистине уподобляются тем, кто не является людьми. Люди порой доходят до крайней степени невежества. Даже арабы употребляли в пищу мертвых собак. Некоторые люди не чувствуют колебаний даже на мгновение, незаконно употребляя имущество сирот. Они употребляют имущество сирот подобно тому, как корова без колебаний употребляет траву. В этом и заключается смысл аята «и огонь, пристанище их». Помните, что существует два аспекта нравственности. Первый аспект – осознание величия Всевышнего Аллаха. Все, что противостоит величию Всевышнего Аллаха, также не является нравственностью. Второй аспект – это милость ко всем Божьим творениям. Хазур поясняет: если вы не выполняете обязанности по отношению ко Всевышнему Аллаху, не совершаете богослужений и не обращаете внимания на Его повеление и не стараетесь обрести Его довольство, то все это не является проявлением вашей хорошей нравственности. Также, если вы не выполняете своих обязанностей по отношению к людям и поглощаете имущество других незаконным путем, и причиняете вред другим и плохо относитесь к людям, то это тоже является противоположным нравственности. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, продолжает: одним словом, любой, кто станет поступать против человечества, будет поступать против нравственности. Увы, существует лишь небольшое количество людей, размышляющих над истинной целью человечества.
Есть еще одно зло – это высокомерие, которое лишает добродетели и даже становится причиной гнева Всевышнего Аллаха. И в связи с этим Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: суфии говорят, что внутри человека существует множество джиннов безнравственности. Они выходят из человека постепенно. Однако самым последним джинном является джин высокомерия, который продолжает обитать в нем. Он не выходит без милости Всевышнего Аллаха и без искреннего усердия и мольбы. Многие люди считают себя смиренными, но среди них также встречается такого рода высокомерие. Поэтому следует остерегаться тонких видов высокомерия. Иногда такое высокомерие возникает по причине богатства. Высокомерный и богатый человек считает других бедными. Он говорит: кто он такой, чтобы противостоять мне? Иногда высокомерие проявляется по причине своей семьи и рода. Такой человек считает свой род высоким, а чужой род низким. Иногда высокомерие возникает по причине знаний. Например, если человек говорит неправильные слова, этот обладатель знаний ловит его на слове и начинает поднимать шум и говорить о том, что этот человек не может даже правильно произнести эти слова. Одним словом, высокомерие имеет множество видов. Все эти виды высокомерия лишают человека добродетели. Они удерживают человека от принесения пользы людям. Следует остерегаться всех видов высокомерия. Затем он изрекает: благодаря силе нравственности любой, кому дарована эта сила, имеет возможность совершать многочисленные добродеяния. Оставить нравственность является злом и грехом. Например, человек совершает прелюбодеяние. Он не ведает о том, какую сильную боль он причиняет супругу этой женщины. Если бы он имел нравственность и чувствовал эту боль, он не совершил бы этого. Если бы этот порочный человек знал о страшных последствиях этого греха для всего человечества, он бы отстранился от этого деяния. Жестокий вор, совершая воровство, не оставляет в обворованном им доме даже маленького куска хлеба для ужина. Часто можно наблюдать такую картину, когда он лишает бедного человека заработанного им многолетним трудом, и обычно он обчищает весь дом до нитки. В чем кроется корень этого? Он кроется в отсутствии нравственности. Если бы он обладал милосердием и осознавал то, что дети обворованных им людей будут страдать и плакать от голода так сильно, что от их криков мог бы содрогнуться даже враг, если бы он знал, что они не имеют даже сухого кусочка хлеба для ужина, он не поступил бы так слепо и не совершил бы воровства. Часто в газетах мы читаем страшные новости об убийствах. Пишут, что некого ребенка убили из-за золотого украшения или по этой причине убили некую женщину. Задумайтесь, почему на людей обрушиваются такие бедствия, если их нравственное состояние исправлено? Разве возможно не чувствовать боль человека, подобного нам, на которого обрушилось бедствие? Если отсутствует нравственность, сочувствие и страх перед Богом, то тогда на человека обрушиваются такие бедствия. Если есть страх перед Богом и человечность, то человек не совершает таких поступков. В другом месте, наставляя свою общину, он изрекает: человек, который показывает своему соседу изменение своей нравственности, подобен тому, кто показывает чудо. Этим он оказывает очень большое влияние на своего соседа. Нашу общину обвиняют в том, что нам неизвестно, насколько она развивается, и поэтому мы охвачены ложью и гневом. Разве они не стыдятся этого, ведь люди принимают эту общину, считая ее лучше всех? Те, кто принимает общину, подобен тому сыну, который поддерживает добродетельную репутацию своего отца. Ибо тот, кто приносит обет верности, подобен верному сыну. Хазур поясняет: ибо вы
принесшие ему обет верности, подобны верному сыну. Поэтому вы не должны стать подтверждением правдивости их обвинений. Биологический отец приводит человека на землю и становится причиной возникновения его физической жизнедеятельности. Однако его духовный отец возносит его на небеса и приводит его к подлинной цели его жизни. Разве вам понравится, когда чьей-либо сын позорит своего отца? Или когда он посещает падших женщин, или играет в азартные игры, или пьянствует? Либо вытворяет такие вещи, которые позорят его отца? Мне известно, что нет ни одного человека, по которому бы это понравилось. Однако вы не можете удержать языки людей, если порочный сын совершит такое. Люди станут говорить, что сын некоего человека совершил те или иные порочные поступки. Таким образом, этот порочный сын сам становится причиной позора своего отца. Также, если кто-либо присоединится к этому движению и не будет думать о его чести и уважении и выступит против него, то он будет спрошен об этом Всевышним Аллахом. Этим он не только вовлечет себя в погибель, но и станет плохим примером для других и лишит их счастья и наставления. Хазур поясняет, если люди увидят его плохой пример, то они удалятся от общины и не станут приближаться к ней. И в результате они лишатся счастья и благословения общины. Поэтому просите помощи у Всевышнего Аллаха настолько, насколько у вас хватит сил. Постарайтесь приложить все свои силы, дабы избавиться от всех своих недостатков. С правдивостью и убежденностью поднимите свои руки, дабы вознести мольбу, когда вы будете бессильны сделать что-либо сами. Ибо руки, поднятые с рыданиями и правдивостью, никогда не возвращаются пустыми. Мы утверждаем, основываясь на своем опыте, что Богом приняты и принимаются тысячи молитв, вознесенных нами. Поистине является скупым тот человек, который не сочувствует своим соплеменникам. Если я вижу путь, в котором есть добро и благо, моей обязанностью является сообщить об этом громким голосом. Не следует обращать внимание на то, примут ли это или нет. А затем он изрекает: пучина неверия, охватившая сердце человека, никогда не удалится, пока человек не станет молиться и проявлять усердие. Как об этом изрек Всевышний Аллах: воистину, Аллах не меняет того, что с людьми, пока они сами не изменят того, что с ними. То есть Всевышний Аллах не удалит из общества всевозможные бедствия до тех пор, пока общество само не проявит стремление удалить их. Как возможно изменить положение без проявления мужества и смелости? Это является неизменным обычаем Всевышнего Аллаха, как он об этом изрек, и не найдешь ты никогда для обычая Аллаха перемены. Одним словом, касается это нашей общины или какой-либо другой общины, невозможно изменить нравственность без мольбы и усердия. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью улучшить свою нравственность, следуя прекрасному примеру посланника Аллаха. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В каждом аспекте, и в каждой ситуации, и в каждом месте. И все наши нравственные качества должны проявляться ради довольства Всевышнего Аллаха, а не на показ миру. В наших сердцах должно появиться истинное сочувствие к Божьим творениям. Пусть увеличивается уровень нашей богобоязненности. Мы приняли имама времени, поэтому мы всегда должны думать о том, чтобы ни один наш поступок не стал причиной позора ислама, посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и Хазрата обетованного Мессии мир ему. А напротив, мы должны стать распространяющими прекрасное учение ислама и оказывающими положительное влияние на мир. И кроме этого, мы должны постоянно стараться увеличивать уровень своей нравственности, и мы постоянно должны находиться в поиске его помощи,
ради этого поклоняясь Ему и вознося мольбы. После совершения пятничной молитвы я проведу заупокойную молитву уважаемого шейха Абдуль-Маджид Сахиба, сына уважаемого шейха Абдуль-Хамида Сахиба из квартала Defense Society в Карачи. Он скончался 15 февраля в возрасте 88 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. В его семью Ахмадият пришел посредством его дедушки, господина Хазрата шейха Нур-Ахмада из Джаландара. Хазрат обетованный Мессия мир ему в своей книге «Исход Атама» назвал его имя в числе 313 своих сподвижников под номером 242, написав: «Шейх Нур-Ахмад из Джаландара в настоящее время живет в Момбасе». Покойный родился в 1929 году в городе Джаландар. Он получил диплом колледжа Талимул-Ислам в Кадияне. Затем он окончил магистратуру в Государственном колледже Лахора по специальности инженер-химик. В общине Карачи он получил возможность служить общине в качестве секретаря по имущественным вопросам. Затем он был главой комитета по оказанию помощи нуждающимся. Он также был главой общины своего квартала, он был заместителем амира общины Карачи, а также он был членом комитета Тахрик Джадид Марказия. У него только одна дочь, Салма Тарик. Она является супругой Тарика Саджада. Он оставил также 2 внуков и 1 внучку. Его внук написал, что в детстве, находясь в обществе святых людей в Кадияне, он создал особую связь с Богом. Когда он сдавал экзамены за 10 класс, ему показалось, что он плохо ответил на вопросы на экзамене по английскому языку. Когда он возвращался, ему навстречу шел Хазрат Маулана Шер Али Сахиб, возвращающийся из мечети. Он спросил его о его экзамене, и он сказал ему, что он плохо ответил на вопросы. И Хазрат Маулана Шер Али Сахиб тут же воздел руки и вознес мольбу и сообщил ему благую весть об успешной сдаче экзаменов. Его мольба была так принята, что после нее он успешно сдавал все экзамены. Он пережил различные ситуации, испытывая и радость, и затруднения, и он служил в различных местах. И во многих местах его уволили по причине противодействия общине и по причине плохого поведения начальников. И в конце концов он начал свой бизнес. Перед тем, как он начал свой бизнес, он дал обещание, что после удовлетворения всех своих нужд все остальное он будет жертвовать общине, и по милости Всевышнего Аллаха он до конца своей жизни выполнял это обещание. Он начал свой бизнес, создал фабрики, и большую часть своей прибыли он тратил на нужды общины и регулярно платил все взносы. Когда Хазрат 4-й халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, объявил о создании МТА, спутникового канала Ахмадийской мусульманской общины, то он сразу же пожертвовал на него 10 миллионов рупий. Также однажды появилась мысль построить мечеть в России. Одна делегация из России встретилась с Хазратом 4-м халифом обетованного Мессии, и они выразили мысль построить мечеть в России. И после этой встречи личный секретарь 4-го халифа сообщил, что большую сумму на строительство мечети подарил он, хотя Хазрат 4-й халиф никого не призывал к этому. Услышав это, Хазрат 4-й халиф выразил свое большое удовлетворение. Один миссионер из его квартала написал 28 мая 2010 года, когда на мечети Даруль-Зикри и Модуль-Таун в Лахоре совершили нападение террористы. В этот же день вечером он пришел в офис финансового секретаря, и он выписал ему квитанцию со многими нулями. Миссионер спросил у него: «Вы не ошиблись?» То он ответил: «Нет, только что господин шейх совершил пожертвование в размере 10 миллионов рупий в фонд Саид Набиляль. Он также жертвовал очень большие суммы на публикацию Священного Корана. Он также совершал пожертвования на различные проекты в общине Карачи. Он провел свою жизнь с большим смирением. По его внешнему виду никто не мог сказать, что он является владельцем 2 фабрик и очень богатым человеком, потому что большую часть получаемой прибыли он жертвовал на развитие общины, оставляя только на нужды своей семьи. И в конце своей жизни он завещал, что все его имущество принадлежит общине. Пусть Всевышний Аллах помилует его и возвысит его степени в раю и одарит терпением и стойкостью его дочь.
его внуков и внучку, и одарит их возможностью поступать согласно его примеру. После молитв я проведу его заупокойную молитву. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله